Библия, она написана Моисеем, пророками, апостолами. О чем учили Моисеи и пророки? Они учили о заповедях Божьих. Поэтому, есть, знаете, 10 заповедей Божьи законы Божьи. Вот 1200 страниц или 925 страниц Ветхого Завета и 300 Нового, да? 298. И если все это суммировать, когда Иисусу говорят, а как в этом разобраться, какие самые большие заповеди, на чем зиждется все это, Он говорит на двух заповедях. Первое люби Бога, вторая – люби ближнего, как самого себя. О чем учили Моисеи и пророки? О любви к Богу и о любви к ближнему. И третье, о чем учили Моисей и пророки, они говорили о грядущем Мессии, о пришествии Иисуса Христа, о вере во Христа, что придет Сын Божий, что придет Бог во плоти, что Дева родит. И существует множество-множество пророчеств которые об этом говорят.